Дорогие друзья, по многочисленным просьбам мы создали в Telegram канал из жизни орхидей. Подписывайтесь на Telegram канал, если вам это интересно. Добрый день, друзья! Как и обещала, хочу вам показать пересадку орхидеи ваниль. Сейчас она находится на балконе, в горшке с держателем, но очень быстро растет. Посмотрите, какая у нее после первой пересадки выросла огромная плеть, закручивается совсем не в ту сторону, в которую мне бы хотелось, и я для нее приобрела балконный ящик. И хочу сделать пересадку, чтобы можно было закручивать вот эти огромные лианы вот на таких опорах. И приобрела вторую опору. Поэтому уношу отсюда орхидею. Вот она какая, ваниль огромная. И пойдемте пробовать ее пересаживать. А начала она очень быстро расти после того, как ей организовали. Да, полив мы показывали. Вот такой полив. И ссылку на видео оставим. Но полив такой останется, только нужно пересадить ее в другой горшок. В общем, медицинская капельница вам в помощь. Тут место заняли, да, уже? Ну, место-то уже заняли, но придется освобождать место. Уходить придется. Но мы сейчас еще свет включим. Все, Семочка, давай. Семочка, ты мне будешь точно мешать сегодня. Мне нужен не хвост, а не 2, а 4 руки сегодня. О, понял, твои 4 лапы не подходят. Не подходят. Так, честно говоря, я даже не знаю, с чего начать. Мне действительно нужно не 2, а 4 руки. Сейчас, Семочка, ну, во-первых, я боюсь ее даже опустить. Давай, подожди, я сейчас ее откреплю. У меня она на этом держателе закреплена такими скрепочками, которыми очень часто прикрепляют цветоносы. И мусора будет просто несметное количество. Так, попробую. Не все так просто. Мне казалось, что вот эти воздушные корни, которые есть у лианы, конечно, ваниль это лиана. Мне казалось, что они не вырастают в мох. Но вот здесь самые верхние, смотрите, они прикрепились к мху, но не все. Когда стало влажно, когда мы ее начали... Да, когда мы сделали капельный полив. Но сейчас, если будет возможность... Ты знаешь, вот здесь я не могу ее оторвать. Она, наверное, все-таки переросла. Но отрывать не надо. Так. Дело все в том, что сами лианы, вот эти ветки, они кажутся такими толстыми, но они очень хрупкие. И если я ее сейчас не положу, я ее точно сломаю. Хотя для ванили это вообще не страшно.
Это ни о чем. Если помните, мне сначала подарили одну, ну вот такую, наверное, веточку, ну, сантиметров 30. Я ее поставила в воду, и вот эти воздушные корни, они сразу начинают в воде расти. Но мне захотелось, чтобы у меня было сразу 2 ванили. И я разрезала эту ветку пополам, поставила оба черенка, даже невозможно это сказать, что это были какие-то отростки, это были черенки. Вот они сейчас здесь видны. Вот один черенок, вот он, а вот второй черенок. И от этого черенка уже выросли вот такие 2 огромные лианы. И продолжают расти с молниеносной скоростью. Я просто боюсь сейчас вот так повесить, ну хотя... О, фух, не сломалась. Но может моментально сломаться, вот изгиб может быть такой жесткий, лианы тяжелые, и может сломаться это все. А мне бы не хотелось, мне бы хотелось, чтобы это все осталось в таком же виде. В одну сторону посадить. Так, ну в общем, для начала нужно достать, а потом все придумать. Есть, конечно, мысли, как это сделать, но пока это все сложно. Так. Ну уж простите, мусора будет много. Вот вторая купленная опора. Это все для составления грунта. Вот такой ящик. Он почти вровень с горшком. И что бы я сделала сейчас? Я бы достала из горшка, но боюсь, что все рассыпется, весь грунт, в котором сейчас растет орхидея, рассыпется. Я бы просто переставила в одну сторону этот горшок с грунтом, вторую часть насыпала грунт и поставила здесь вторую опору. И вот так бы их по кругу заплетала. Но посмотрим сейчас, что получится. Планируешь всегда одно, получается обязательно под руками. Так, сейчас я их положу, чтобы точно не сломать. В любом случае нужно сначала составить грунт, потому что этого грунта не хватит. И я не перенесла керамзит с корой. Сейчас принесу. Я думаю, что вот такого тазика нам хватит для составления грунта. Но если не хватит, всегда сверху можно насыпать керамзит с корой. Так, и кору я не принесла. Да что ж такое-то? При первой посадке этой орхидеи я уже составляла грунт и показывала вам, как я это делала. Кокосовые чипсы. Ну, повторим, может быть, у кого-то есть орхидеи. Хотя все, у кого есть орхидея ваниль, рассказывали, что растет очень быстро. И даже зря купили, потому что занимает много места. Цветет крайне редко в домашних условиях. Ну, не знаю, мне нравятся лианы. Такие, как хои, такая лиана, как ваниль. Мне очень хотелось такой орхидеи. Поэтому я с удовольствием буду ее выращивать, даже если она будет огромная. Ты покушал? Ну, заходи. Нет, он будет очень мешать. Здесь не надо, чтобы он заходил, пожалуйста. Так, сухие кокосовые чипсы. Грунт очень похож на грунт для бульбовых орхидей. Разница только в том, что для ванили еще нужно небольшое количество,
обыкновенной земли. Я использую грунт для симполи или фиалок. Небольшое количество, но надо. Таблетка торфа. Помните, что я не люблю использовать перчатки. И многие мне написали, что тоже не пользуются перчатками при посадке или при пересадке каких-либо цветов. Грунт для фиалок. Кора. И еще у меня есть кора с керамзитом. Не пользуюсь никакими пропорциями. Все делаю на глаз. Ой, Сёма. И так как ваниль очень любит удобрения, кладу в грунт несколько гранул аминосила. Если у вас нет аминосила, используйте гранулы конского навоза или просто поливайте орхидею с удобрениями. Гранулок 8 штук положила. Вот это я считаю всегда. Вам показалось, что я просто насыпала, но их было немного. То есть это ни в коем случае не чайная ложка. Это будет слишком много. Корни ванили, вот это корни воздушные. Такие же точно будут в горшке. Они тоненькие. И дабы не обжечь их, много гранул концентрированных, что аминосила, что конского навоза, класть не нужно. И в прошлом видео, когда я пересаживала дендрофаленопсис, я вам показывала, что грунт я немного опрыскиваю, чтобы он не пылил. Много пыли от сухого торфа и от кокосовых чипсов. Проверил. Сейчас я это все уберу, потому что будет неудобно. И вообще, даже себе не представляю, как мы сейчас вам покажем пересадку, потому что 2 рук мне не хватит. Мне еще нужны Мишины 2 руки, а у него они всегда заняты камерой. Вот как мы это вам покажем, я не знаю. Но как получится. Друзья, видео, как всегда, получилось очень длинным, и поэтому мы сделали 2 серии. И во второй серии, которая, наверное, появится на канале завтра, мы обязательно покажем окончание этого процесса. До новых встреч! Увидимся на канале.